Здравствуйте, это новости Татарстана. В студии Султан Нугайбеков, и вот о чем мы расскажем вам сегодня. Не место болеть. Ладно, у кого машина, а у кого-то нет. В селе Шереметьевка Нижнекамского района закрылся единственный стационар. Почему и что делать жителям, выяснял Рамиль Шайдулин. Новое оборудование и мебель, современные детские площадки, а самое главное – дружный коллектив. На сегодняшний день у нас нехватка в педкадрах, 10 педагогов требуется. В деревне Эстачи Высокогорского района с нетерпением ждут новых педагогов. Почему штат укомплектован не на 100%, выясняла Юлия Гоголева. Инвестиции на 500 миллиардов рублей и отправка в республику первого контейнерного поезда с товарами из стран Азиатско-Тихоокеанского региона. То, что сегодня мы делаем, это очень серьезный и нужный шаг. О чем делегация Татарстана договаривается на Восточном экономическом форуме, расскажет Дмитрий Аренин. Они мечтали об этом доме 16 лет, и за 15 минут этот дом сгорел. Сейчас у нас основное – это вот разбор вот этих завалов. И по возможности до холодов, до зимы что-то, может быть, фундамент уже получится. Ну, какие-то работы начать. Мы все можем помочь семье Шугаевых. Подробности у Алии Хайрудиновой. В селе Шереметьевка Нижнекамского района с начала августа приостановил работу круглосуточный стационар. Он обслуживал 6 тысяч жителей села и близлежащих деревень. Теперь за врачебной помощью им приходится ездить в соседние Камские поляны. В управлении здравоохранения разводят руками, мера вынужденная, не хватает врачей. Тем не менее, жителей такое объяснение не устраивает. Доводы обеих сторон выслушал Рамиль Шайдулин. 2 месяца назад можно было прийти спокойно в больницу и сделать свои дела, как говорится, в этой больнице. А сейчас дверь в больницу закрыта. Местные жители рассказывают, о закрытии больницы они узнали месяц назад, но сотрудники успокоили. Мера временная. Позже выяснилось, конкретных сроков открытия стационара нет. Теперь вся Шереметьевка и жители еще 30 деревень обслуживает больница Камских полян. Зачем вы тогда нас сюда собрали, если наш голос ничего не решает? Почему не решает? Мы все вот сюда пришли, и мы все против этого. Говорят, если что, вы заболеете, тут лежать не будете, вас в Камполяну увезут. Ну ведь еще до Камполян надо добраться. И деревням, например, в Суратьмы, а на автобусе доезжают сюда. Потом они на остановке ждут здесь Камполянский, чтобы поехать в Камполяны. Потом таким же образом надо же и вернуться. Ладно, у кого машина, а у кого-то нет. По словам сельчан, проблемы в больнице начались уже давно. 2 врача-терапевта на 6 тысяч населения. Рентгена нет, как и лаборантов. Узкие специалисты только в Нижнекамске. Талоны к ним приходится ждать месяцами, рассказывают жители. 21 век, наоборот, должен быть на высоком уровне, и обслуживание должно быть на высоком уровне, конечно. И я думаю, руководство района на это дело посмотрит внимательно и сделает доброе дело для наших сельчан. Как нам подтвердили в управлении здравоохранения района, закрытие круглосуточного стационара на самом деле мера временная. Огромный дефицит кадров, что подтверждает и руководство поселения. Есть, которые готовы сюда приехать, но на сегодня мы не можем предоставить жилье. То есть приезжает молодой специалист, он поработает год, полгода и увольняется. Потому что каждый день ездить из Нижнекамска в село, это лучше в Нижнекамске, он спокойно устроится на работу и будет там работать. Сейчас привлечением персонала в стационар занимаются сотрудники больницы Камских полян. Молодым специалистам обещают прибавку к зарплате. Рамиль Шайдулин, Светлана Звонарева, Денис Макаров, Рафаэль Ракипов, ТНВ, Нижнекамский район. Прояснить ситуацию в больнице села Шереметьевка мы попросили управление здравоохранения Нижнекамского района. Нам подтвердили, Шереметьевскую больницу никто не закрывает. Сейчас амбулаторных пациентов принимают 2 врача. Открыт дневной стационар на 16 коек и работает врач-педиатр. Переведен круглосуточный стационар в Камско-Полянскую районную больницу в связи с тем, что прием ведут на сегодняшний день в Шереметьевской больнице, вернее, оказывают помощь всего 2 врача. Естественно, данная нагрузка не может ложиться на всех. Это временно. Когда мы привлечем дополнительно врачей, работу круглосуточного стационара в Шереметьевской больнице мы возобновим.
Кадровый вопрос остро стоит и в некоторых школах и садиках республики, хотя учебный год уже начался. Так, в детском саду деревни Истачи Высокогорского района вместо 20 воспитателей работают всего 10. При том, что число детей практически максимальное, приняты 217 из 220. Что всему виной? Почему не хватает педагогов? Как решить актуальный для многих дошкольных учреждений кадровый вопрос? Юлия Гоголева с репортажем из Высокогорского района. Вот это как раз одна из тех самых групп, которая могла бы... Здесь могли бы быть детки, но она пока пустует. Новые развивающие пособия, игрушки, интерактивная доска. Такая не в каждой школе есть. А еще современные кроватки, сантехника. Этот садик торжественно открыли в январе этого года. По числу детей здесь полный набор – 217 малышей. Но вот с воспитателями есть проблемы. На сегодняшний день у нас нехватка в педкадрах, 10 педагогов требуется. А еще нужны 6 младших воспитателей, нянечек. Из-за их отсутствия в садике не могут открыть 2 дополнительные группы, а имеющийся педсостав работает практически с двойной нагрузкой. Из 20 ставок воспитателей в этом детском саду на сегодня заняты 10. 2 педагога должны прийти в ближайшее время, с ними уже есть договоренности. Если появится еще 8, нагрузка на воспитателей снизится, и работать они будут не с 7 утра до 7 вечера, как сегодня, а до обеда. Причиной дефицита кадров в самом садике называют отсутствие рейсового автобуса до Истачей. По словам воспитателей и заведующей, если бы транспорт был, с близлежащих деревень из самой высокой горы сюда бы потянулись люди, а пока приезжают только те, у кого есть личные автомобили. Если пустили автотранспорт, автобус рейсовый, я думаю, он бы решил какие-то вопросы. И педагоги смогли бы добираться, и родители также с детьми. В администрации Высокогорского района, как выяснилось, о проблеме знают. Надеются, что вопрос решится в самое ближайшее время. Нами, руководством района, было на наших совещаниях это обсуждено. Сейчас ждем, пока дорогу сдадут. В этом году, как вы знаете, новую дорогу там построили. Как раз для организации кольцевого движения с таким планом она и строилась. Ждем, пока дорогу сдадут, и в дальнейшем будем рассматривать возможность проезда там общественного транспорта. Речь о дороге между деревнями Пермяки и Истачи. Из-за ее отсутствия автобус от Высокой горы доезжает только до Пермяков. До Истачей еще 2 километра. Со сдачей нового участка можно будет добраться до садика. Детей сюда и сейчас везут со всей округи. Мы купили дом вот недалеко на Высокой горе. И оказалось, что мы относимся к садику Байгыш. Но, к сожалению, мест нам сказали по телефону на год вперед просто нет. Все группы заняты, и очередь может занимать прямо сейчас. Мне вот очень рекомендовали соседи этот садик. Сказали, что здесь большая проблема с воспитательным фондом, но в остальном садик очень рекомендуют. Учитель-логопед Диляра Шакирова приезжает сюда из Казани. Времени, потраченного на дорогу, говорит, не жаль. И дело вовсе не в красоте новых коридоров и групп. Уходит на дорогу где-то полчаса, но это того стоит, действительно, по сравнению с другими детскими садами. Здесь очень хороший коллектив складывается, очень понимающее руководство, которое всегда идет навстречу. Конечно, хотелось бы, чтобы детский садик был полностью укомплектован и педагогами, и техническим персоналом также. А детки, они, чтобы ходили с удовольствием. Как сообщили в исполкоме, дорогу сдадут к ноябрю. Тогда должны и решить вопрос с маршрутом автобуса. Юлия Гоголева, Данил Филатов, ТНВ, Высокогорский район. Сегодня Рустам Минниханов во Владивостоке принимает участие в 7-м Восточном экономическом форуме. Это международное мероприятие традиционно открывает осенний деловой сезон. В этом году на форум приехали несколько тысяч участников из более чем 60 стран. Это официальные делегации, инвесторы и руководители крупных компаний. Сегодня президент Татарстана провел целый ряд переговоров, заключены важные соглашения. Один из них о реновации территории Казанского речного порта на 500 миллиардов рублей. О перспективах восточного вектора сотрудничества Дмитрий Аренин. Визит на Восточный экономический форум Рустам Минниханов начал с посещения морского торгового порта Владивостока. Он крупнейший на Дальнем Востоке. Здесь президент Татарстана встретился с вице-президентом по линейно-логистическому дивизиону транспортной группы «Феска» Германом Масловым. Компания рассматривает республику как один из наиболее перспективных субъектов для развития центра логистической интеграции на Средней Волге. Сегодня напрямую в Казань уже отправился первый контейнерный поезд с товарами из стран Азиатско-Тихоокеанского региона. Ранее большинство поставок проходили через Москву. Сейчас в месяц будет курсировать 2 таких состава. Логистика в современных условиях – это один из важнейших проблемных вопросов, которые нам надо решить. То, что сегодня мы делаем, это очень серьезный и нужный шаг для того, чтобы
экономика нашей республики, а Республика Татарстан один из развитых промышленных центров нашей страны, она будет стабильно работать. Видели, как развивается промышленность в Казани, насколько развита интернет-торговля в Республике Татарстан. И именно это позволило нам с уверенностью объявить этот сервис в достаточно короткие сроки набрать грузовую базу. Сотрудничество в транспортной сфере Рустам Минниханов обсудил с председателем Совета директоров Дальневосточного морского пароходства Андреем Севериловым. Крайне заинтересованы в открытии и в развитии маршрута прямого из Китая, из стран Юго-Восточной Азии в Казань и вашу республику. Как отметил президент Татарстана, помимо стран Азиатско-Тихоокеанского региона, надо рассматривать рынки Турции и Ирана. Мы все, что необходимо для ваших прямых контактов с нашими товаропроизводителями, все это организуем. На форуме подписано соглашение со Сбербанком о реновации территории речного порта Казани. По предварительным расчетам, общая сумма инвестиций составит 500 миллиардов рублей. Будет построено 1,5 миллиона квадратных метров жилья, административные здания, бизнес-центры и общественные пространства. Ожидается, проект масштабной застройки улицы Портовой будет реализован за 10 лет. Мы развиваем комплексно нашу территорию, которая долгие годы с советских времен отрезала Казань и его жителей от красавицы Волги. Мы очень верим в этот проект. Уже 6 гектар разрешение получено, есть готовность к стройке, есть готовность денег. Максимально быстро, качественно, здорово. Ну и, конечно, проект будет абсолютно фантастический. Татарстан готов наращивать поставки грузовых автомобилей КАМАЗ, запчастей к ним и шины в Хакасию. Об этом Рустам Минниханов заявил на встрече с главой этого региона Валентином Коноваловым. Также в числе перспективных направлений – организация централизованных поставок бытового и медицинского холодильного оборудования. На встрече подписали соглашение о сотрудничестве в области экономики, науки, культуры и социальной сферы. У Татарстана есть хорошие возможности не только для туризма, но и для экономического сотрудничества с Камчатским краем. Об этом шла речь, подписано соглашение на встрече Рустама Минниханова с губернатором Владимиром Солодовым. Хороший пример строительства возле международного аэропорта Казань гостиничного комплекса, инвестором которого выступил камчатский предприниматель. Наш дружеский регион, в котором мы с большим удовольствием смотрим, учимся лучшим практикам, особенно, конечно, в сфере строительства, но и в других направлениях. На стенде Татарстана Рустам Минниханов встретился с губернатором Иркутской области Игорем Кобзевым. Был подписан план мероприятия по расширению сотрудничества между регионами. Сейчас товарооборот составляет порядка 9 миллиардов рублей. Татарстан поставляет в Иркутскую область грузовые автомобили, дизельное топливо, бензин. К нам завозятся лекарства, парфюмерия, косметика. Подписано 6 сентября 2022 года. В рамках форума состоится заседание Президиума Госсовета России по вопросу развития туризма. Сегодня Рустам Минниханов обсудил перспективы с руководителем Ростуризма Зариной Дагузовой. Мы с вами тогда обсуждали, вот это то, что можно быстро делать, это доступно, всякие кемпинги, глэмпинги, модульные гостиницы. Вы молодцы. Мы вот это уже два центра городов, Елабуга и Казань. Да, вы сразу на 2 центра города, кстати, да, выиграли финансирование. Восточный экономический форум будет идти еще 2 дня. В программе около 100 деловых мероприятий. Главная тема форума этого года – «На пути к многополярному миру». Завтра с участием Владимира Путина запланирована панельная сессия. Дмитрий Айринин, Марат Хусаинов, ТНВ, Владивосток. И сегодня в Владивостоке Владимир Путин провел заседание Госсовета страны по развитию туристической индустрии. Как отметил президент, необходимо сделать все необходимое, чтобы для людей с разным доходом были доступны самые широкие возможности для путешествий по России. Туризм сегодня – это экономический рост и пополнение бюджетов регионов и малых городов. По инициативе бизнеса президент предложил рассмотреть и ряд налоговых льгот для туристической индустрии. Уже показавший себя туристический кэшбэк или возврат части стоимости поездки будет продолжен. В целом на решение вопросов развития туризма будет нацелен соответствующий национальный проект. Опыт дальневосточников, как и других субъектов федерации, которые добивались успехов, необходимо обязательно учесть при выработке решений для развития всей туристической отрасли. Главные цели здесь – создание качественных, современных, доступных туристических продуктов и услуг,
формирование широкого спроса на них, снятие административных барьеров для работы отрасли. Туристический поток в республику за 8 месяцев вырос почти на 50%. Это связано с развитием внутреннего туризма и действующими ограничениями по авиаперелетам на юг страны. Казанский Кремль в этом году посетили больше 2,5 миллионов туристов, Свияжск и Болга – почти 2 миллиона. Только за лето количество гостей республики выросло на треть. Загрузка гостиниц и отелей Татарстана на 8%. С нашей точки зрения, Казань переживает период некого бума туристического. Мы это четко видели на тех рейсах, которые мы уже запустили. Есть большой значительный пассажиропоток, который летит именно в Татарстан. Когда туристы к нам приезжают из соседних регионов, они, конечно же, Татарстан воспринимают больше как культурно-познавательное направление, где можно погрузиться в историю, ну и при этом неплохо провести свое свободное время. Аграрии Татарстана собрали 5 миллионов тонн зерна. На сегодня обмолочено 94% площадей. Средняя урожайность 36,8 центнера с гектара. Полностью завершили страду Атнинский, Нурлатский, Балтасинский, Кукмарский и Верхнеуслонский районы. В лидерах Пономолоту, Тетюши, Буинск и Арск. Продолжается сев озимых. Засеяно больше половины площадей. В некоторых хозяйствах республики приступили к уборке картофеля, в том числе агрофирмы, которые будут поставлять его на сельскохозяйственные ярмарки. Они в крупных городах откроются в эту субботу. Пожар в Аракчино лишил крова многодетную семью Шугаевых. Во время ЧП 5 детей и родители были дома. Они спаслись, но сам каркасный дом сгорел, как спичка, еще до приезда пожарных. Спасти имущество тоже не успели. Дом, как оказалось, не застрахован. К тому же был в ипотеке. Сейчас Шугаевым важна любая помощь. 3 детей должны продолжить обучение в школе. Деньги нужны для съемного жилья и для начала строительства нового дома. Как им можно помочь, расскажет Алия Хайрудинова. Здесь у нас была котельная, стояло 2 котла, дровяной и электрический. И вот мы их включили, растопили, и буквально через 15 минут у нас уже тут все полыхало. В этот дом Шугаевы переехали в начале лета. Купили его в ипотеку почти за 7 миллионов рублей. Виктория – многодетная мама. Глава семьи Вадим работает на мебельной фабрике. Все сбережения вкладывали в ремонт и уплату кредита. Пожар уничтожил все нажитое за 16 лет совместной жизни. На 2-м этаже у нас жилая часть была. Все вещи, одежда, все полностью было там. Поэтому практически ничего. А внизу там тяжелая техника, мебель тоже. Я пока, может, тут с огнем боролся, я там одна ничего не смогла вытащить. Дети на следующий день вот в сланцах, вот что соседи дали нам, в том я их повела в садик. Я занимаюсь рисованием всю свою сознательную жизнь. И это было полностью мое пространство. Даше 15 лет. Самая старшая дочь Шугаевых в этом году пошла в 9 класс. Младшему Родиону 4. У каждого была своя комната. Говорят, что об этом мечтал каждый. Пока старшие дети не могут ходить в школу, сгорели форма и учебники. Сейчас нам очень нужна помощь. Сами мы не справимся, потому что у родителей долги. Построить новый дом стоит очень дорого. Мы обращаемся ко всем жителям Казани, ко всем, кто неравнодушен и может к чем-то помочь. Там выход на балкон был из маминой комнаты. Вот здесь сразу у мамы комната была. Возгорание началось в 3 часа дня. Шугаевы всей семьей были дома. Как только заметили пламя, сразу вызвали пожарных. Огнеборцы приехали в течение 20 минут, но спасать уже было нечего. Если посмотреть издалека, то можно понять, как горел дом. Возгорание началось с левого крыла. Из-за того, что крыша покатая и как раз-таки под ней проведена проводка, пламя очень быстро перекинулось на 2-й этаж, где, собственно, и находились все 3 жилые комнаты. Сегодня на месте работают пожарные дознаватели. Официальная версия – короткое замыкание. Из-за скачка напряжения провода просто прикипели друг к другу. О беде узнали все в округе. Соседи временно предоставили Шугаевым свою квартиру. Кто-то приносит одежду, еду, вещи первой необходимости. Я член родительского комитета, родителям сделала рассылку «Мир не без добрых людей», и мы собрали вещи, все самое необходимое детям, чем смогли. Кто вещами не смог, тот денежкой. У семьи огромное желание построить новый дом. До начала холодов успеть хотя бы заложить фундамент. Мы так были счастливы в этом доме. Просто я всем говорила, что у меня такое ощущение, что я просто на отдых какой-то приехала. Душа прям отдыхала.
Наши телезрители уже не раз помогали тем, кто попал в беду. Так, после выхода в эфир сюжета о пожаре в Кукмарском районе семье Халимовых, где 12-летний сын Ренат спас 3 сестер, перечислили более 200 тысяч рублей. Такую же сумму получила семья Халиуллиных из Тукаевского района. Они уже приступили к застройке фундамента. После пожара в Камском устье пострадавшим перечислили 32 тысячи рублей. Помочь семье Шугаевых можно, отправив любую сумму на карту, номер которой указан на экране. Алия Хайрудинова, Олег Мыльников, ТНВ, Казань. Старшая сестра покончила с собой, младшая выжила. За что в Зеленодольске судят отца и мачеху, читайте сегодня в интернет-газете «Реальное время». Молодые лидеры со всей страны, более полумиллиона мальчишек и девчонок, собрались сегодня в Казани. Здесь стартовал финальный этап всероссийского конкурса «Лидер 21 века», полуфинала «Большой перемены». Участники – 500 активистов детских общественных организаций из 70 регионов страны. Кто-то из них, возможно, пойдет в большую политику, станет министром или даже президентом. В этом не сомневается и председатель Госсовета Фарид Мухаммедшин, который открывал конкурс. Что он пожелал молодым и активным, и какие испытания их ждут в ближайшие 6 дней, выяснила Юлия Гоголева. Молодых лидеров страны столица Татарстана принимает уже в 3-й раз, и с каждым годом участников становится все больше. На этот раз приехали более 500 человек. Слово для приветствия предоставляется председателю Государственного совета Республики Татарстан. Открывает конкурс председатель Госсовета. Фарид Мухаммедшин приветствует юных лидеров от имени президента Татарстана и акцентирует: у нас разговаривают на самых разных языках. Добрый день. How are you? Вся Россия собралась сегодня в лице самых талантливых, молодых, перспективных, подготовленных. Хочется отметить, что наша главная ценность – люди. Республика является магнитом для молодежи. У нас обучается в вузах более 140 тысяч студентов. И ежегодно порядка 10 тысяч абитуриентов выбирают татарстанские вузы для учебы. Санкт-Петербург, Кировская область, Краснодар. На этот раз на конкурс в Казань приехали представители 70 регионов страны. Волонтеры, представители самых разных детских общественных организаций, каждому от 14 до 17 лет. Являюсь также руководителем проектного отдела в региональной команде Москвы. Мы создаем разнообразные проекты, и параллельно открытию я сейчас буду защищать наш проект на грантовом конкурсе, чтобы получить грант на его реализацию. Получаешь очень много нового опыта, знакомишься с новыми ребятами и просто заряжаешься энергией. С коллективом библиотеки мы организуем различные викторины, посвященные тем или иным праздникам. Вместе с командой мы организовываем много интересных мероприятий на уровне региона, профильные смены, обучаем активистов. Ну и, конечно же, всероссийские мероприятия не обходятся без нашего участия. Татарстан на всероссийском конкурсе представляют 20 мальчишек и девчонок из самых разных районов. У нас будет конкурсное испытание как самопрезентация. У нас будет 2 минуты, чтобы рассказать о себе, о своих достижениях, навыках, о том, как мы занимаемся общественной деятельностью и почему именно мы должны стать лидерами 21 века. Важно отметить, что вот наши победители, 20 человек, именно лидеры 21 века, они получат еще и специальный грант от президента Республики Татарстан в размере 50 тысяч рублей. В течение недели юным лидерам предстоит показать все, на что они способны. Ораторское мастерство, знание истории страны и основ молодежной политики России. Всего в этом конкурсе их ожидает 5 испытаний. В этом году конкурс «Лидер 21 века» юбилейный, 20-й. Его победители поедут на всероссийский финал конкурса «Большая перемена». Он пройдет в Международном центре «Артек» уже в октябре. Юлия Гоголева, Вадим Ларионов, ТНВ, Казань. Завтра в Казани откроются Дни культуры Казахстана. В Театре оперы и балета состоится выставка художников и гала-концерт мастеров искусств Казахстана. Об этом рассказала министр культуры Ирада Аюпова. В мероприятиях примут участие Казахстанский национальный оркестр народных инструментов, творческие коллективы и народные артисты. В конце недели делегация нашей республики проведет Сабантуй в городе Семей. Национальный татарский праздник в Казахстане пройдет уже в 10-й раз. Дни культуры Казахстана в России проводятся в рамках 30-летия установления дипломатических отношений Казахстана и России, который будет 22 октября
2022 года 30 лет. Где примет участие национальный инструментальный оркестр имени Курмангазы. Вот, и будут участвовать народные артисты Сакен Турспеков, Альбина Мабаева, также заслуженный деятель РК Салтанат Ахметова. Она является солисткой, ведущей солисткой театра Астана-опера. Осень вступает в свои права. В Казани сегодня было дождливо, но по-осеннему тепло. Сейчас давайте посмотрим, как горят костры рябин, главные ягоды осени. Рябиновые бусы, как рассвет, признаний безыскусных, чистый свет. Рябиновые бусы раз в году пророчат счастье и беду. Рябиновые бусы, как рассвет, признаний безыскусных, чистый свет. Рябиновые бусы раз в году пророчат счастье и беду. На этом наш выпуск завершен. Далее специальная рубрика «Смысл» с Зуфаром Давлетшиным и прогноз погоды. Я с вами прощаюсь. До встречи. Здравствуйте. Прошлая неделя была насыщенной на праздничные и на трагичные события. День республики, День знаний, День нефтяника, похороны последнего генерального секретаря КПСС, единственного президента Советского Союза Михаила Горбачева. Эти события вновь дали повод обратиться к урокам истории. Не к тем урокам, которые в школе, на запоминание, а к жизненным, к историческим урокам, которые для опыта, для выводов. 6 сентября 1991 года президент СССР признал независимость республик Прибалтики – Эстонии, Латвии, Литвы. Не сказать, чтобы это было мирно и добровольно. А начиналось все, напомню, еще в 90-м году, когда стартовал так называемый парад суверенитетов. И Татарстан тогда был в первых рядах. 30 августа 1990 года приняли декларацию о государственном суверенитете республики. Было тогда много разговоров о сепаратизме, шовинизме и так далее. Но это вот как раз тот самый урок истории, когда мы видим, как одинаково все начиналось у разных республик и к каким разным результатам пришли. Татарстан все это время развивался. Катализатором резких перемен, конечно, стал путч августа 1991 года. Кроме Прибалтики, которую, кстати, тут же поддержали власти США, 6 сентября стал днем, как позже выяснилось, начала трагических событий для Чечни. В том же 1991 году в Грозном 6 сентября произошли массовые выступления, захват правительственных зданий, военный переворот. В октябре Джохар Дудаев, ставший президентом Чечни, заявил о выходе из состава России. Что было дальше, мы помним. Сейчас Чечня в составе России и прекрасно себя чувствует. Наблюдаю, как много туристов стало посещать эту республику. Ну и еще начало сентября в истории России отмечено военными событиями, происходившими на территории нашей страны и оказавшими влияние на историю всего мира. К примеру, 5 сентября 1905 года Россия и Япония подписали Портсмутский мирный договор. Не смогли японцы победить Россию. Напомню, что через 40 лет, 2 сентября 1945 года, Япония капитулировала уже перед Советским Союзом. А 7 сентября 1812 года состоялось Бородинское сражение. Про исход войны французов против России, думаю, напоминать излишне. Ну и начало сентября, в конце концов, отмечено переломом в спортивном противостоянии. Я про историческую хоккейную суперсерию сборных Советского Союза и Канады. 50 лет назад, 2 сентября 1972 года, состоялся первый матч этой серии. Тогда он закончился победой СССР над канадцами, которых тогда считали королями мирового хоккея. Счет был ошеломляющим – 7-3 в пользу Советского Союза. Такое вот ледовое побоище. Швеция, Франция, Германия, Япония, Америка. Желающих завоевать нашу страну всегда хватало. Не делают только выводов они. А наша страна неоднократно доказывала, что с ней надо жить только в мире. Вспоминал историю и делал выводы Зуфар Давлетшин. Всего доброго.
Приветствую вас. О погоде на предстоящие сутки поговорим прямо сейчас. В студии Илья Андреев. По данным сервиса Яндекс.Погода, в Бугульме, Бавлах, Азнакаево сохраняется пасмурная и холодная не по сезону погода. Днем всего около 11 градусов тепла, дожди. Пониженный температурный фон сохраняется в набережных Челнах, Нижнекамске и Лабуге. Максимальная температура днем 12 градусов тепла. Здесь пройдут дожди, облачно, дождливо и ветрено в Агрызе, Менделеевске, Актаныше. Ночью около 6 градусов тепла, днем всего плюс 11. В Арске, Кукмаре, Балтаси погоды правит циклон, и здесь дождливо и холодно. Днем до 11 градусов тепла. В Болгаре, Дрожжаном, Буинске пройдут дожди, местами сильный, ветер порывистый, днем около 11 градусов выше 0. В Альметьевске, Чистополе, Мамадыше пасмурно, дождливо. Дневные температуры не превысят отметку в 12 градусов со знаком плюс. Переход от лета к осени в республике был очень резким, и в Татарстан продолжает поступать холодный воздух, удерживая температуру на 6-7 градусов ниже нормы. На почве местами заморозки, и в ближайшие дни ситуация не изменится. Федеральная сеть медицинских центров «Доктор Ост». Лечение самых сложных заболеваний позвоночника и суставов без боли и хирургического вмешательства. За 14 лет в 10 городах России врачами клиники отменено более 70 тысяч операций. У меня артроз. Протез, хоть и дорогой, не приживался. Так я попала в «Доктор Ост». Даже при тяжелых формах артоза сустав еще можно сохранить с помощью инъекции нового поколения. Жаль, поздно попала в «Доктор Ост». Были бы оба сустава целы. В Казани облачная погода сохранится, пройдут дожди разной интенсивности. Ночью ожидается около 7 градусов тепла. В низинах на почве возможны заморозки до минус 1 градуса. Днем 11 градусов выше 0. Ветер западный, умеренный до сильного, 4 метра в секунду. Атмосферное давление в пределах нормы, 752 мм ртутного столба. Влажность воздуха 71%, магнитное поле Земли спокойное. Желаем вам здоровья и солнечного настроения при любой погоде. Всего вам доброго и до новых встреч!